Крышки наших люков не стучат при механическом воздействии. Попробую это дело сымитировать. Никаких звуков. Какие причины могут быть, чтобы мы не слышали металлического звука? Первое. Высота основания 120 мм дает возможность хорошо закрепить основание люка на монтируемой поверхности. Второе. Открываем. Что видим? По всему диаметру находится полиуретановая прокладка. Она изготавливается в момент изготовления люка на заводе машинным способом, без применения ручного труда, то есть когда резиночку просто приклеивают на какой-либо клей, и со временем она отпадает. Следующий момент — это защелка. На крышке она выглядит вот так, на основании она выглядит вот так. Что мы имеем? Когда мы закрываем крышку, делается это вот таким образом. Свойство ковкового чугуна позволяет сделать защелку достаточно прочной для того, чтобы крышка мертво встала в свое основание и не вибрировала при механическом воздействии.